У друзей интересное явление. На трутовике окаймленном, это трутовик окаймленный, и на нем капельки дождя. Ой, как бы капельки дождя. На самом деле этот трутовик выделяет излишки влаги. Очень прозрачная жидкость. На сухостое вырос трутовик. И вырос уже, когда дерево упало. Посмотрите, трутовик растет всегда параллельно земле. Значит, вырос на упавшем дереве. Молодой трутовик окаймленный плачет.